Продам готовый бизнес, мужской массажный салон. Подходит также под любой другой вид деятельности. Удобная локация. Расположен на втором микрорайоне по проспекту Металлурга. Отдельная входная группа с крыльцом. Общая площадь 61 метр квадратный. Есть шкафчики для персонала с замочками. Также имеется стиральная машинка и машинка-сушилка. Есть видеонаблюдение с аудиозаписью, установлена пожарная сигнализация. Кухня с угловым столом и шкафами. Окна пластиковые. Салон имеет 3 кабинета, 2 из них с душкабинами, 1 с джакузи. В каждой есть кушетки. Вода холодная и горячая подведена в каждой комнате. Стены от соседей утеплены и сделана звукоизоляция. В средней комнате есть мощная принудительная вентиляция. Этот салон можно сдавать и в аренду мастерам шугаринга, парикмахерам, визажистам. Все, что есть в салоне, остается. Купи готовый бизнес прямо сейчас. Ha